Уважаемые пассажиры, скорый поезд номер 197 Кисловодск-Иркутск отправляется с третьего пути. Скорый поезд номер 197 Кисловодск-Иркутск отправляется с третьего пути. Пожелаем вам счастливого пути. Уважаемые пассажиры, продолжается посадка на скорый поезд номер 49 Кисловодск, Санкт-Петербург. Поезд стоит у платформы номер 1 на первом пути. Продолжается посадка на скорый поезд номер 49 Кисловодск, Санкт-Петербург. Поезд стоит у платформы номер 1 на первом пути. Номера второго класса поезда. Благодарим за внимание.